собакам мяса. Может, они подерутся, дайте похмельного кваса. А вот они перебьются. Чтоб не жалеть ворону, ставьте побольше пуга. А чтобы любить влюбленных, дайте укромный угол. В землю бросайте зерна, может, поезду сходу. Рано я буду покорным, дайте же мне свободу. Сами свою шметки дали, а псы не подрались. Дали пьяницам водки, а они отказались. Люди волн пугают, а волне не боится. Пары соединяют, а рыбу разъединить. Лили на землю или воду, нету проще. Чудо! Мне вчера дали свободу, что с ней делать?